Сейчас все школьники села Красного находятся на каникулах, но всего месяц назад тут кипели страсти. Главная заводила класса, избила отличницу, и она угодила на больничную койку. Вика Борисенко уже выписалась из больницы. Диагноз врачей – сотрясение головного мозга, контузия легкой степени, гематома и многочисленные ушибы. Школьница делится. Ее одноклассницы, тоже Вики, только дай повод, она сразу сжимает кулаки. И на этот раз неудачно сказанное слово стало причиной жестокости. За дракой наблюдала полшколы. О происшествии знали все учителя и директор. Но сообщить родителям никто не торопился. А Вика держала язык за зубами, чтобы не расстраивать родственников. Но правда все равно вышла наружу. В больнице, когда я лежала, мне девочки звонят и говорят, она против тебя настраивает весь класс. И у нее это получилось, всех настроила, всем она говорила чего-то, все верят ей. Тамара Ивановна не может скрыть слез, сердце болит за любимую внучку. Бабушка работает в той же школе, учителем русского языка и литературы. Ей было непонятно, почему все преподаватели скрывали драку и не обращались в милицию. Как утверждает женщина, никто не хотел выносить ссоры из СБ и портить имидж школы. Когда правоохранительные органы начали проверку, Тамаре Ивановне тоже пришлось несладко. Весь учительский состав объявил ей бойкот. Она просто защищала свою внучку. Надо, я считаю, было что сделать? Вызвать ОДН сразу, моментально родителей, меня туда. Я тоже не посторонний человек. родителей, Юркович, там всех, всех, всех. Вот собрать всех и все. А вы представляете, этого ничего не было. В средней школе номер четыре нашу съемочную группу не пустили дальше порога. Директор школы разговаривать на тему драки отрез отказалась. Я... В прокуратуре Грачевского района уже вынесли свое решение. 11 сотрудников образования получили дисциплинарное наказание. Им объявлен выговор. Среди них и начальник отдела образования Грачевского района, директор школы и несколько учителей. Они не предприняли никаких мер, хотя знали о жестокой драке. В течение года, соответственно, лицо будет являться привлеченным к дисциплинарной ответственности. Это связано и с премиальными выплатами, соответственно, с не получением, так скажем, не выплаты этих премиальных доплат, ну и с другими, соответственно, доплатами, то есть лицо является привлечено привлеченным к дисциплинарной ответственности. Между тем, Вика Борисенко уже пришла в себя. Хотя все одноклассники от нее отвернулись, девочка решила, несмотря ни на что, она будет продолжать обучение в этой школе. Школьница уверена, не стоит показывать свою слабость, нужно всем доказать свою правоту. Кристина Ревенко, Миха Аракелян, Информбюро, Грачевский район, село Красное.